Вы слушаете подкаст местной религиозной организации Хабаровской церкви христиан веры евангельской пятидесятников Иисуса Христа. Давайте откроем сегодня книгу Евангелия от Матфея. Я хочу говорить, в общем, на один стих из этого Евангелия. Это Нагорная проповедь. Матфея, глава 7. И хочу говорить на такую очень практичную тему. То есть, знаете, если вот некоторых, может быть, богословие сильно и не касается, как бы какие-то сферы там еще там, о которых иногда проповедуется, то эта тема касается абсолютно всех. И это тема поступков. Поступков. Мы все творим поступки, поэтому давайте откроем Матфея 7 главу, 12 стих. Я хочу зачитать с вами слова Иисуса, который говорит так. «Итак, во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так поступайте и вы с ними, ибо в этом закон и пророки». И пророки. Аллилуйя, да, хороший стих. И знаете, сама мысль, которую выразил Иисус в этом Евангелии, в этом месте, да, она на самом деле для Израиля была не новой. Она вообще в мире была не новая, эта мысль. То есть эта мысль, она уже звучала, да, поэтому сам Иисус говорит, что в этом закон и пророки. То есть, знаете, отчасти Он имеет в виду, что даже пророки и закон, они учат об этом, да. Еврейские учителя много говорили об этих вещах, связанные вот с поступками, да. И греки, философия греческая тоже она разделяет эту вот мысль саму. И знаете, такое, как бы образовалось такое понимание, то есть вот этой мысли, даже не понимание, а как бы название появилось у этой мысли «золотое правило». Золотое правило, то есть как, собственно, и называется сегодня мое слово «золотое правило». И знаете, если смотреть дальше еще, то, конечно, за много еще времени до рождения Иисуса, то есть эта мысль звучала, да, и в его жизни, то есть во время его жизни. Я даже как-то залез и посмотрел в Google, думаю, просто забью слово такое, ну, вот сочетание «золотое правило». И знаете, что первое вылезло? Ну, в смысле, показал мне интернет, это что Конфуций говорил об этом, на эту тему даже. Представляете? То есть такой китайский философ был в свое время. Так вот, что я увидел, что вот это золотое правило, это было таким этическим законом жизни вообще у многих народов. То есть это было такой нормой, что ли, для большинства людей. И разница лишь в том, что вот это золотое правило до Христа, оно звучало немного в иной форме, скажем так, немножко более негативной, что ли, и примерно вот таким образом оно звучало. «Не делай зла другим, чтобы оно не вернулось тебе». Чувствуете, да, насколько вот близко по смыслу? Или, например, вот такое еще выражение было. «Что ненавистно тебе самому, того не делай никому». Похоже? Да. И знаете, интересно, что только один Иисус, который вот, если читать Нагорную проповедь, и мы часто видим там такие примеры, где Иисус придавал такую некую глубину тому, что уже было сказано однажды. Законом написано, вот примерно такой вот момент был там. Он говорит вот в этой Нагорной проповеди: «Вы слышали, что сказано древним?» Помните? И он говорит, например, там, «не прелюбодействуй». Да? Не прелюбодействуй, то есть это грех, который как бы вскрывает измену. То есть вообще вот есть союз между мужчиной и женщиной, да? Вот прелюбодеяние – это измена, то есть вот этому союзу, да, двух. И он говорит, то есть, ну, другими словами, не изменяй. Вот этот вот, в смысле, закон. И он говорит: вы слышали? А все говорят: да, к примеру, наверное, слышали, конечно. И он говорит: а я говорю, что тот, кто смотрит на женщину с вожделением, уже изменил в сердце своем. И знаете, что я вижу? Иисус, Он как бы придает
глубину, не так же по поверхности как бы идет, а глубину придает тому, что уже было сказано. И как бы приходит такое понимание, слушай, ну как бы не то, чтобы там надо избегать как бы вот такой встречи, да, там, скажем, ну в моем случае как мужчине с женщиной, да, а даже думать так уже грешно. И вот как бы Иисус из-за того, что Он придает такую глубину уже каким-то сказанным понятиям, принципам, да, заповедям, и вот этот же самый Иисус, только Он воспроизводит вот это золотое правило с другой, я бы так сказал, если можно так сказать, с другой коннотацией, то есть в смысле с другим каким-то отношением к этой же самой мысли, но немножко по-другому, да. Он говорит: поступайте с другими так, как хотите, чтобы с вами поступали люди. Эта разница кажется незначительна, но она формирует совершенно иное отношение на самом деле. К примеру, прежняя форма говорит: не делай плохого, да? Ну, то есть не поступай плохо. Например, не кради, не убивай, да? И другими словами, как бы смысл такой: не навреди, не навреди. А новая форма, которую нам говорит Иисус, показывает, да, она говорит о том, что творите то доброе, что хотели бы, чтобы вам сотворили. Что вы ожидаете, то творите. Вы чувствуете разницу? И суть в том, что вот когда человек фокусируется на том, чтобы не принести вреда, да, человек может остаться в большинстве, то есть случаев, в неком бездействии. А зачем что-то делать, то есть вдруг плохо сделаю? Или лучше ничего не делать, пройду мимо. Понимаете? То есть как бы и такая мысль потом, знаете, может как бы, ну типа, пусть радуется, что плохого не сделал. Да, так хорошее можно было. Ну, хорошее еще там непонятно, для кого хорошее, для кого плохое, но вот плохого не сделал, пусть радуется. Так, другими словами, дорогие, можно быть рядом, но остаться бесполезным, без плода. Представляете? То есть вот эта мысль не делай, то есть не делай этого, не делай того, да? А Иисус, Он вообще сосредотачивает нас наоборот, не на бездействии, а на действии. Потому что на самом деле близкому человеку или там ближнему, или вообще человеку можно много чего не сделать. Потому что вообще зло, оно окружает этот мир повсеместно. То есть и здесь куда ни кинься, ты можешь с какими-то злыми вещами соприкоснуться. Вот. А хорошего не настолько прям много может быть. Поэтому Иисус, Он сосредотачивает нас на действии, то есть совершении каких-то хороших поступков, да, и Он говорит: поступайте. Поступайте так, как хотите, чтобы с вами поступали. То есть принесите, другими словами, пользу. Принесите плод добрый в жизнь вашу прежде всего. И если первая форма может выглядеть примерно таким образом: я не должен принести людям вред, то другая форма, которую показывает Иисус, говорит: я должен сделать все возможное, чтобы помочь этим людям. Я помню, знаете, Павел, апостол, он такие слова говорит: я бы уже давно хотел я сейчас своими словами, давно бы уже хотел уже со всеми уже делами тут развязаться и Господу уйти, но вижу, что нужен вам. То есть, и он сосредотачивает себя не на том, чтобы себя бремя скинуть, да, а наоборот взять его, потому что он еще здесь, он еще может послужить церкви. Поэтому, дорогие, есть такая мысль одного богослова, вот честно скажу, не помню, кто сказал, но он сказал так: христианство – это не просто воздержание от греха, а активная добродетель. Другими словами, я скажу так: христианство – это не когда мы просто всю жизнь пытаемся бросить курить, или алкоголь, или еще какой-то грех, и мы всю жизнь пытаемся себя контролировать в этом, чтобы не вернуться к этому. Это не христианство. Это последствия, то есть веры, это да. Но христианство – это активная добродетель. То есть активная добродетель – это значит, во-первых, это действие, во-вторых, ты себя направляешь на созидание этого добра. Аминь?
То есть это христианство. И я верю, дорогие, что вторая, то есть вот эта форма, которую показывает нам Иисус, я должен сделать все возможное. Это говорит о том, что если я вижу, если я здесь, если я рядом, я должен отреагировать так, как бы я хотел, чтобы отреагировали для меня. Аминь. Негативную форму, дорогие, вот не делать плохого, на самом деле многие могут исполнить. Она вообще не сильно напрягает. Вот вы знаете, да, что бездействие вообще не сильно напрягает. Ты лежишь и как бы нормально. Ты же не усердствуешь, ты же в смысле не ломаешься от этого. Но если только ты недавно лежишь. Вот. Ну, иногда надо вставать, потом опять ложиться, да? Так вот, дорогие, она не сильно напрягает, потому что воздержаться, там, отмолчаться, что-то не сделать, это не приносит напряжения. Но поступать так, как хочешь, чтобы с тобой поступили, вот это уже другой уровень. Это, я бы сказал, уровень веры. Ты еще не пережил такого к себе, а тебе уже надо так поступить. Понимаете? И золотое правило, которое было принято в мире, да, я теперь назвал бы другими словами, золотое правило Иисуса. То есть тот, который просто привнес в него другое отношение, которое вот именно и близко нам, верующим, да, поступай с другими так, как хочешь, чтобы с вами поступали люди. Поступали люди. Давайте на мгновение задумаемся, как мы хотим, чтобы поступали с нами люди. Вот просто подумаем, да, вот что бы вы хотели видеть к себе, по отношению к себе от других. Есть вот варианты вот так навскидку? Да, можете сказать что-нибудь, кто-нибудь? Уважение. Класс. Честность, внимание, забота, принятие, да. Вы сейчас, кстати, говорите вот практически все, ну, слава Богу, все верно, да, но это все вот, да, как бы говорит о том, что о любви к себе, чтобы вас все-таки как-то любили. Хотите? Аллилуйя. Я тоже хочу. Покрыли какие-то, может быть, недостатки, какие-то, не знаю, может быть, моменты. Все это нам хочется на самом деле, действительно. А теперь представьте, что все, что вы назвали по отношению к себе, вам надо делать. Да, это уже по-другому, да? Это уже, оказывается, слушай, я думал, я это получу, а мне надо делать. Это как, знаете, там было, не помню, Ералаш, что ли, там про апельсин или про мандарин, там один мальчик ел, а другой говорит, вот если бы у меня был, да, я бы обязательно с тобой поделился. Да, он говорит, жаль, что у тебя его нет. Вот, да. Это вот мир, он такой. Ну, вокруг все так. Все хотят к себе. Да? Но вот Христос говорит, апельсин у тебя там или мандарин, отдай его, послужи им. Послужи им. И знаете, это вот можно сказать так, знаете, вот есть верующий мальчик и мальчик, который еще не пришел к этой вере, который апельсин готов отдать, да? Вот. Дорогие, в этом что-то уже по-другому. Это уже, я бы сказал, это уже твои усилия, а не чьи-то. Да? И, конечно, хочешь милости, Иисус говорит так, будь милостив. Да? И знаете, интересно, у кого-то же есть родственники, да, из вас? По-любому. У одних близко, у других далеко. Скажите, каких любить легче? Те, кто там где-то живет, написал 3 слова, и любовь вообще, еще год можно не общаться. А вот те, кто рядом, тяжело, да? И вы знаете, я думаю так, вот хочешь быть милостив, да? Иисус говорит, будь милостив, да? Но не с кем-то воображаемым,
Не с кем-то далеким, а с теми, кто рядом. Мама, папа, дети, братья и сестры, я не знаю, еще какие-то бабушки, дедушки. То есть тем, кто реально может вот так вот рядом с тобой пережить твою милость. Хотели бы? Вот. И, дорогие, и не в ответ все это делать. Знаете, тебе милость оказали, и ты милость оказал, да? А именно, то есть, просто будь таким. Хочешь, чтобы тебя прощали? Прощай сам. Хочешь, чтобы тебя поняли? Постарайся понимать сам. Хочешь, чтобы любили? Сам люби. Хочешь, чтобы помогли? И ты тоже помоги. Вот об этом говорит Иисус. Это не так легко, конечно, как бездействовать, да? И может быть, кстати, интересно, может быть, поэтому следующий стих, который идет за 12, Матфея 7:13, написано, да, что «входите тесными вратами, потому что широкие врата и пространен путь». А я бы еще сказал так, путь бездействия. Пространен он, и ведет он в погибель, и многие идут ими. Узкие врата. Входите вот этими тесными вратами. То есть это нелегко, дорогие, но выбирать нужно этот путь. И знаете, в любом случае, любое отношение, которое человек выбирает, не делать или делать, да, оно формирует какое-то внутреннее убеждение. И вот это убеждение, оно начинает влиять на мои ценности, которые, собственно, да, позволяют мне что сделать? В них укорениться. Где сокровище, там и сердце. То есть и ты начинаешь проникаться вот в это. То есть либо то отношение, либо это, да. Но Писание говорит, Иисус, смотрите, тесные врата. Идите тесными вратами. Неудобно для всех постоянно что-то делать. Неудобно. Удобнее постоянно получать или ждать. Но Иисус говорит, идите тесными вратами. Они неудобные. Но, знаете, поступать, дорогие, это путь Христа. Когда Христос пришел в этот мир, все, что Он делал, Он отдавал. И отдавал до конца. А что получил взамен? Он не получил любовь Израиля. Понимаете? Не получил. Он говорит, сколько раз я хотел, как птица, собрать вас. Помните? Но не захотели. Так вот, это путь Христа, дорогие, тесные врата. Я вот смотрю на Бога, я даже в Боге вижу вот этот характер даятеля. Потому что вот эта же самая глава Матфея 7, да, выше там в 7 стихе написано, что просите, и смотрите, и что будет? И дано будет, да? Это принцип такой. И 11 стих, он говорит, «Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст благо просящим у Него». То есть вот суть нашего Отца. Он тоже дает, и Он дает доброе. Аминь? То есть вот мы же к себе-то тоже злого-то не ожидаем. Мы же доброе хотим. И Бог, Он тоже даятель. Поэтому поступайте, дорогие. Вот именно такой подход выделяет нас как христиан в этом обществе. Иисус говорит, если будет любовь между вами, узнают тогда все, что вы мои ученики. Вот когда мы научимся реально служить друг другу, это станет видимо. Это станет уже привычкой, то есть и тебе не нужно будет ничего доказывать этому миру, это будет явно. Аминь? Это просто будет уже частью твоей жизни. И поэтому, дорогие, увидят в мире, то есть тогда, когда мы научимся служить друг другу. Только верующие в Бога, дорогие, им возможно так жить и держаться этой истины. Можно верить в доброе, но это вот потом зависимость такая от настроения. Знаете, совершил, не совершил добро, вот смотря по настроению. Но если ты веришь в Бога, ты просто живешь так, независимо от того, что ты чувствуешь. Закончились деньги, это не останавливает тебя в служении. Понимаете?
закончилось там, не знаю, хорошие какие-то мысли закончились, это не останавливает тебя в служении. Было у вас такое, что у вас сегодня плохое настроение, и вы перестали Бога славить, идти в воскресенье? Вы же шли? Ну, кто-то остался, а кто-то пошел, да? А почему пошел? Потому что вера есть, да, и не вера просто в доброе, да, а вера в Бога. И вот я верю, что верующий в Бога, он может жить такой жизнью и держаться этой истины, независимо от каких-то ощущений эмоциональных. И знаете, вот такая жизнь, на самом деле, она свидетельствует о личной перемене во Христе. Человек изменился, поэтому он такой: меньше своего «я» и больше нового, духовного человека внутри. Это про нас. Аминь. Скажи: про меня. Аллилуйя. Слава Господу. Да будет так. И знаете, дорогие, есть на самом деле вот такая жизнь. Она есть. Но и есть и препятствия для такой жизни. Эти препятствия – это гордыня и лукавый. Гордыня и лукавый. Смотрите, вот гордыня, как она препятствует нам жить такой жизнью. Я однажды у одного человека, служителя церкви, тоже услышал такие слова: «Ближний для некоторых – это ад». Представляете? То есть нас Писание учит, Иисус, да, через притчу, что ближний – это тот, кто рядом с тобой, а служитель говорит, это ад, да? И что он имел в виду? То есть он имел в виду это гордыню. Гордыню, то, что противится Богу, гордые Богу противятся, да? Смиренные получают, Писание говорит, благодать, да? И вот притча 21 глава, 4 стих написано: «Гордость очей и надменность сердца, отличающие нечестивых, грех». То есть это как бы человек, который не живет Божьими уставами, не живет Богом, да, у него гордыня, у него много своего «я». И это «я», оно противостоит смирению перед Богом, нет послушания, естественно, как бы закон ему не писан, то есть Божий. И, конечно, люди, они смотрят больше на реализацию своего, то есть свои планы, свои нужды, свои желания, то есть это там, я бы так сказал, есть те, кто строит Царство Божие, есть те, кто строит свое царство. Вот. И, конечно, эти люди, они непослушны там, где не видят выгоды себе. И поэтому, конечно, там суета, игнор какой-то может быть, в общем, не до этого, не до этого. Гордыня. А есть лукавый, дорогие, есть лукавый. И вот лукавый, у него планы есть. И эти планы не сходятся с Божьими, да, как-то я уже говорил у вас на эту тему, да, тоже. И смотрите, если у Бога план, чтобы ты вот возрастал, вот в Библии просто много образов, связанных с деревом, помните? И не просто ты типа ты дерево, да, а ты дерево, которое растет, которое потом приносит плод, да, то есть не вянет. И вот с ростом с каким-то связан план в Боге. А дьявол, он не заинтересован в этом плане. И поэтому, когда Иисус, крестившись, пошел в пустыню поститься, да, туда пришел, кто написано? Дьявол. И что он пришел, с какими планами? Вообще другими. То есть у Иисуса было там, да, возможно, план. То есть вот сейчас надо как бы с Господом просто укрепиться, так вот войти, служить, да. А тут приходит и начинает рушить все. Давай деньги и власть. Давай поешь. То есть, ну, хлеб там, да. Потом Иисус говорит, написано, написано, Он противостоит Слову. И потом Он ему говорит, давай тогда вообще просто докажем сразу всем и все, кинься вниз и все. И все поймут, что ты Господь. То есть вот он его искушает. Почему? Потому что у него план такой, у дьявола. Увести себя с этого пути и поставить на другой путь. Да? И поэтому есть противление? Да, конечно, есть. Лукавый, он не поможет тебе реализоваться в Боге. Это всегда было так. Да? И 2 Тимофея, там 2 глава, 26 стих, Павел, когда назидал Тимофея, да, он говорил такое о людях там некоторых, чтобы они, смотрите,
освободились, это там о противниках, то есть таких, которые противятся уже Богу, чтобы они освободились от сети дьявола, который уловил их в свою волю. Он просто собрал урожай, как бы, и все, и навязывает им там что-то свое. И человек может согласиться, да. И Павел говорит, что вот эти противники, да, они стали такими, потому что уже в сетях. То есть они живут в воле, исполняют волю другого, не Божию, да, потому что они уже в сетях, то есть они уже поддались этому. Итак, дорогие, может быть, с каждым человеком лукавый ловит людей, уводя их с пути Божьего, в который нужно, дорогие, оказывается, верить. В этот путь, в Бога, у Бога нужно верить. И дьявол, он обманом, играя вот с этими плотскими желаниями человека, Павел, кстати, называет людей, которые вот руководствуются собственными желаниями, часто рабы плоти. Рабы, они повинуются своим желаниям. И дьявол это видит, дьявол это понимает, он использует это. Было одно время такое, знаете, перестройку. Были такие некоторые мультфильмы, Том и Джерри, если кто-то помнит, такая история была, когда сыр, там просто часто такой образ был, сыр раскладывался по кусочку и до мышеловки. То есть, вот знаете, дьявол, он как бы у него методы-то по-прежнему те же самые. Он раскладывает сыр, то есть и человек, увлекаясь, он движется в этом направлении. Но Господь, зная все эти моменты, то есть говоря о том, что нам нужно поступать, сам же Господь, у него есть и выход из этой ситуации. То есть если человеку трудно так жить, то есть он не может, да, к примеру, препятствий много, то Господь показывает, как преодолеть эти препятствия. И преодоление, вот мы можем найти в 22 главе Евангелия от Матфея, с 35 стиха я хочу прочитать по 40. И написано: «И один из них, законник», то есть это при общении с Иисусом, да, спросил Иисуса: «Учитель, какая наибольшая заповедь в законе?» Иисус сказал ему: «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всею душою твоей и всем разумением твоим. Сия есть первая и наибольшая заповедь, вторая же, подобная ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя. На этих двух заповедях утверждается весь закон и пророки». То есть опять Иисус говорит: и закон, и пророки. Да? И смотрите, дорогие, любить людей – это не первая заповедь. Поэтому у тех, кто не смотрит на Бога, любить людей долго не получится. Или постоянно не получится. Потому что, дорогие, заповедь – это не первая, а вторая. Первая заповедь – это любить Бога. И Иисус говорит, что нам надо прежде любить Бога. Бога. Не людей, не себя, а Бога. И смотрите, Он говорит: всем сердцем, всей душою, всем разумением. То есть, что я вижу в этих словах? Допустим, любить всем сердцем, что это значит? Да? Я бы сейчас так бы поверхностно хотел пробежаться. В Ефесянах, по-моему, Павел говорит, что пусть верою Господь вселится в сердца наши. То есть Господь, Он должен просто жить в нашем сердце. Поэтому, когда ты думаешь, как полюбить Бога всем сердцем, дай Ему место в своем сердце полностью. Не избирай там то, что там Он только исцеляет. Или Он только там еще что-то делает, да? Избери Его всего. Со всем, что в Нем есть. Со всеми образами, не только даятеля. Или там принимающего славу, да, там. Все возьми. И поэтому, дорогие, всем сердцем Он должен быть внутри. Или, допустим, всею душою. Я, знаете, я вспоминаю, сейчас этого много, раньше это в кинотеатре можно было только увидеть. Придут все там в кинотеатр, фильмы были индийские. Да, я имел в своем юношестве отношение к клубу, и я часто был в клубе. И там, фильмы, знаете, и люди рыдают. Потому что там были такие истории трогательные, душещипательные. Так вот, или сегодня сериалы, знаете, люди смотрят и как бы прослезиться даже есть где. Да? И как вы думаете, почему это? Почему это происходит? Мы таких людей называем, он
просто вот такой вот душевный, эмоциональный, да, то есть вот сопереживает, да. Так вот, дорогие, смотрите, если мы можем сопереживать фильмам, да, плакать всею душою, смотрите, всею душою, это говорит о том, что мы должны научиться сорадоваться с Богом вместе. Когда Бог, Он говорит свое слово, когда мы встречаемся в церкви, почему Павел говорит, всегда радуйтесь? Это качество, дорогие, это божественное качество внутри. Всегда радуйтесь. Ты не циклишься на негативной части своей жизни. Ты на Боге сосредотачиваешься. Поэтому радуйся. Но если плачешь, плачь с Господом. Или плачь о Господе. Почему мы можем уделить время сериалу и расплакаться там, но не можем расплакаться, например, о том, как мы живем иногда пред Господом? Это важно, дорогие, сопереживать Ему, плакать с Ним, радоваться с Ним. Или, допустим, всем разумением. Что я здесь вижу? То есть всем разумом, да? Это значит, мы должны научиться, дорогие, думать, как Он. Поэтому нам нужно размышлять над Словом Божьим, да? Учиться думать, как Бог в каждой своей какой-то ситуации. Учиться думать о Нем больше в своей жизни. Поэтому, что бы у тебя ни случилось, пусть первой твоей реакцией будет молитва, чтобы ты думал о Нем. Аминь. А не то, что там ты начинаешь что-то суетиться. Поэтому, дорогие, мы должны возлюбить Бога всем сердцем, всей душой, всем разумением. Вот такая любовь к Богу. Он абсолютно заполняет все, да? И потом Писание Иисус говорит, полюби ближнего как себя. Как себя. И заповеди любить себя нет. Нет любить себя заповеди. Иисус говорит нам любить других как себя. То есть суть такова, что идет, в смысле, речь в отношении к себе, в смысле, правильно, подождите, речь не в отношении к себе, а к кому-то как к себе. Вот так. Аллилуйя. И поэтому нам не надо учиться любить себя, надо учиться любить других. У меня знакомая приехала в один санаторий, а там батюшка православный приходит туда, в этот санаторий раз в год. И вот она попала, вроде сказала раз в год, не знаю. И вот она попала в этот промежуток, когда он пришел. И там кто-то спросил его, не знаю, то ли про молитву, то ли как там молиться за себя. А он говорит, за себя мы много молимся, за других учитесь молиться. Понимаете? То есть и вот смысл в чем? Себя мы любим, себя мы не забудем. Надо научиться любить других. Да? И вот здесь Господь, Он нам и показывает. Я просто верю, что Господь знает, что мы себя любим. 100% знаем. Может быть, ты уже думал, что надо тебе сходить на какой-то семинар, там, где учат о любви к себе. Но Господь знает, что ты и так себя любишь. Потому что, вот смотрите, вот кто из вас ест, кушает? Да, вы все едите, да? И смотрите, а что вы едите? Не отходы? Вкусненькое. В магазин идете, лучшее, возможно, купите. Да? Лучшее по-своему в смысле, потому что понятия разные лучшего. Вот. А одеваетесь где? Не на мусорке, слава Богу, в магазине. То есть и покупаете то, что нравится, да? Вот. И спать, дорогие, когда вы ложитесь спать, вы не ложитесь спать на улице возле подъезда. Да? А почему? Любите себя. И знаете, и так в любой сфере, да, знаете, кто любит из вас, когда вас критикуют? Не любите? Любите, когда говорят доброе? Вот, дорогие. Потому что мы на самом деле плохое не выбираем. Мы любим себя, вот в чем дело. То есть, и нам кто-то может сказать, что, да нам еще нужно научиться любить себя. Да поверьте мне, все мы любим себя. Это факт. Если взять 10-бальную систему любви к себе, у нас как минимум один у всех есть. Это говорит о том, что мы любим себя.
Любим. И возлюбить другого – это как раз дать ему то, что себе бы ты выбрал, что себе бы ты взял, да? Проявить любовь, которую ожидаешь. Поэтому я не думаю, что вы хотели бы ночевать на улице, я не думаю, что вы не хотели бы, чтобы вас кто-то не принял. Кстати, недавно у меня такая ситуация была, представляете, приезжает пара семейная ночью, сломались, и раз я из машины выхожу, и они рассказывают свою беду, и я так на них смотрю, знаете, и я понимаю, что мне нужно их приютить, потому что им надо что-то ночью искать, а вот он я, и больше никого. Я приютил. Они неверующие, но я их приютил. Почему? Потому что, дорогие, я хотел бы, чтобы меня приютили. Вот ты оказался в чужом городе, ночь, постучался в двери и сказал: пустите переночевать, или там помогите чем. Да. Что бы ты хотел услышать? Уходи. Хотел бы? Нет. И я не хотел бы. И мне пришлось приютить, дорогие. И потому что это нормально приютить странника. Потому что это нормально, когда ты попал в сложную ситуацию. Я не думаю, чтобы ты хотел бы, чтобы все проходили мимо тебя и говорили: ой, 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 вас тут вообще наплодилось уже таких вот бедолаг. Не хотел бы ты этого. А ты хотел бы, чтобы отреагировали. Я однажды, не то чтобы я хвастаюсь, я просто пример такой, вы знаете, я однажды еду на машине, и вот так в зеркало вижу, идет пара, такие вот как бы шатаются. И первая мысль: нетрезвые. И я проезжаю, знаете, но внутри меня что-то держит мое внимание на зеркале. И я вижу, падает мужчина. Не знаю, что меня заставило. Сразу же опять мысль в голове: да не обращай внимания, это нормально для них. Они падают, встают, падают, встают. Вы понимаете? Кто это переживал? Я разворачиваюсь. Я приезжаю и говорю просто: что-то случилось? Она говорит: у него сердечный приступ. Да, я посадил его в машину, они сказали, что это уже было, как бы надо просто вот до дома добраться, там все есть. Я довез их, он немножко оклемался, все как бы. И вы знаете, я внутри чувствовал, что я же мог же просто себя убедить в том, что это нормально, вот это все, падают, встают, там ходят, что-то нуждаются. Все такие. Но внутри, дорогие, знаете, что-то побуждает помочь. Почему? Потому что вот именно вот это внутри, я не знаю, как это объяснить, это, наверное, вот и есть, вот когда ты всем сердцем. Ты хотел бы, чтобы ты так лежал, и никто не обратил на тебя внимания? Я думаю, я не хотел бы. Но сделай, что можешь. Сделай, что можешь. Поэтому, дорогие, поступки мы должны совершить те, которые хотели бы, чтобы с нами совершили люди. Вы знаете, даже если я себя минимум люблю, я верю, что мое проявление любви может быть самым большим во мне. То есть, если я себя по минимуму люблю, во мне, то есть высвобождено в какому-то конкретному человеку. Самым большим. Потому что, смотрите, даже единица в вашей 10-бальной шкале, она будет все равно самым лучшим по отношению к тому, что можно ничего не сделать. Вы понимаете? То есть у тебя всегда будет выбор. Но я себя так мало люблю. Но любишь? Люблю. Но поступи так, как можешь. И поэтому можно ничего не сделать, а можно все-таки высвободить 1% своей любви. Можно? Аллилуйя. Аллилуйя. Я думаю, что можно. Потому что мы действительно любим себя все по-разному. И проявляем эту любовь тоже мы по-разному. Но в любом случае это лучше, чем ничего. Лучше. И поэтому сегодня, дорогие, я стоял, здесь говорили о сеянии, то есть о семечках, вот то, что Господь дает семечки, нам взращивать нужно. Я верю, что вот и мы должны научиться сеять то, что хотели бы пожать, да, как Писание учит. Если ты хочешь пожать добро, будь добрым, сей доброе. И если ты не будешь сеять или будешь сеять что-то другое, ты можешь просто ничего не пожать однажды, когда это произойдет. Потому что я верю тоже, знаете, в жизни такие вещи, они как будто вот
какая-то справедливость, знаете, она вот просто существует. Не делал, не получил. Вот и все. Вот и все. И еще, может быть, пару слов из личного опыта, из поступков, про поступки. Немало добра, которое вот я в жизни совершил своей, мы каждый знаем, да, где мы реагировали, где не реагировали, что делали. Так вот, то добро, которое я совершил, оно было совершено не потому, что меня просили о добре. Оно было совершено потому, что я видел нужду и реагировал на нее. Но эта нужда, она была не придуманная, она была реальная. Вот как с этим человеком. Я увидел, он упал, я подъехал. Понимаете? То есть можно выдумать нужды. К примеру, вот у меня был такой случай. Приходит, значит, в здание церкви, в общем, бездомный человек. И знаете, я себя поймал на мысли, что мне хочется ему сразу помочь. И я начал тогда, это вот первый мой опыт такой был, общения с ними, я начал что-то предлагать, а я вижу, ему это не надо. У него вообще другие планы. Вы помните, как Иисус говорит, да? К Иисусу подводят слепого, и он его спрашивает, что тебе нужно? И когда я читал Евангелие, я раньше думал, как так? Почему Иисус эти вещи спрашивает? Это же очевидно, что ему нужно. Сделай, что ему нужно. Но Иисус говорит, нет, что тебе нужно? Он говорит, мне бы прозреть. Все, прозри. Он же мог и пачку сигарет попросить. Вы понимаете, в чем? То есть человек приходит, но у него нет той нужды, которую мы себе можем, мы себе вообразили. Поэтому выдумывать нужды не надо. Нужно увидеть то, что есть уже. Происходит. Так вот, есть такой самарянин, притча о самарянине, помните, где Иисус говорит, пошел, там прошел левит, священник, но вот шел какой-то третий человек, да, это был самарянин, он увидел лежащего человека, он же ему был не знаком, не родственник, но он ему послужил, он увидел, что он лежит, и что он ему сделал? Масло полил и гостиницу проплатил, да? Это как, знаете, вот если вы знаете или переживали что-то подобное, там, может быть, немощь какую-то в теле или еще что-то, боль какая-то, вам раз обезболивающее дали, и мало того, что не бросили там в парке или еще где-нибудь, да, там, а еще взяли, посадили там, например, где-нибудь в отель, там кондиционер дует, договорились, чтобы вас не выгнали. То есть, хотели бы так? Я думаю, что мы бы хотели, чтобы нас не бросили на улице. Поэтому вот он делает незнакомому человеку все то, что себе бы сделал. То есть, причем он его не мог даже просить. Он его не просил. Дал как себе. Так вот, мысль, да, что служение, дорогие, служение, вот такого рода служение, когда мы поступаем, это всегда ответ на нужду. Всегда. Богослужение – это служение Богу. Служение людям, дорогие, это ответ на нужды. Ты увидел, ты отреагировал. Не всегда просят в церкви о чем-то. Понимаете? Не всегда. Поэтому я учусь. Я 20 лет уже в церкви, я 20 лет в Боге. Я учусь, дорогие, поступать с людьми так, как хочу, чтобы со мной поступили. Просто учусь и все. Я не совершенный, но я хочу этим угодить Богу, потому что Бог однажды изменил мою жизнь. Поэтому я, дорогие, стараюсь помогать людям не потому, что меня просят, а потому, что мне Дух Святой говорит. Просто вижу и реагирую. И все. Я на самом деле в церкви своей стараюсь быть внимательным. Я могу пройти с человеком, сказать ему «Здравствуй», «Шалом», «Как дела?» и тем самым наблюдать за ним, как он мне отвечает, чтобы понять, нужно мне сейчас отреагировать или дальше идти, просто улыбнувшись и махнув или обняв человека. Понимаете? Потому что Дух Святой, Он показывает. Я верю, что вообще духовная зрелость, недавно, кстати, ездил на семинар, не на семинар, на выезд молодежи вашей, говорил о зрелости. Я просто верю, что духовная зрелость, дорогие, она как раз не только в том, чтобы, в смысле, научить себя взять ответственность,
она именно в послушании Духу Святому. Когда ты послушан Духу Святому, ты обнаружишь эти вещи, и ты сможешь взять ответственность за это. Когда ты послушан, да? Поэтому некоторым кажется, что это нужно стать каким-то умным, там, богословски подкованным, там, извините меня за такое слово, да? Или красноречивым проповедником. Но это не суть, дорогие. Послушание Духу Святому – вот суть. Вот суть, да? И в заключение я хочу прочитать 1 Иоанна, 3 глава, 18 стих. Написано: «Дети мои, станем любить не словом или языком, но делом и истинную». Делом и истинную. То есть я бы так сказал, еще современный перевод, кстати, есть. Написано: «Наша любовь не должна быть лишь в словах и разговорах, но она должна быть настоящей и выражаться в поступках». Аминь. Выражаться, то есть должна быть настоящей и выражаться в поступках. Поэтому, дорогие, суть в том, что наша любовь, если она есть, она должна быть настоящей. Павел говорит римлянам, да, в Римлянах, он говорит: любовь да будет непритворна. То есть непритворна, то есть это значит истинная она пускай будет. Потому что притворяться ты не сможешь долго. А истинная любовь, она существует, она просто есть, и все. И если она есть, если она настоящая, я люблю свою жену, я люблю своего ребенка, и я выражаю свою любовь во всем, в чем только могу. Придя в магазин, я вижу то, что кидается в глаза, то, что любит мой сын или моя жена. Понимаете, там, или идя по улице, я хочу что-то сделать приятным, то есть моей семье. То есть она выражается. И поэтому Писание и говорит, что если она настоящая, она должна выражаться. Возлюби Бога, возлюби ближнего. Это всегда будет препятствовать тому, что препятствует тебе так жить. Ну, в смысле, оно будет помогать тебе так жить жизнью Христа, где Он говорит: поступайте, поступайте. Поэтому, дорогие, я верю, можно поиграть, кстати, кому-то, да? Я верю, дорогие, Бог хочет двигаться через нас двигаться. Скажи: через меня. Он хочет двигаться через тебя больше, чем ты представляешь даже. Тебе кажется, знаешь, что тебе нужно отучиться в институте теологическом, чтобы как-то быть использованным Богом, где-то, ну, использованным словом, не знаю, сейчас, конечно, многим оно не нравится, употребленным в служении. Знаете, нужно отучиться. Но так как у меня нет ни времени, ни финансов, попозже, потом как-то, наверное, Бог меня использует. Да? Дорогие, да Он хочет просто через тебя двигаться и больше, чем ты можешь себе представить. Любая ситуация. Я еду на машине. Знаете, на этой неделе у меня, наверное, столько этих было, ситуаций, когда вот Бог, Он буквально, знаете, испытывает тем, чем я пытаюсь жить. Я еду, я смотрю, машина, знаете, на перекрестке. Прямо на перекрестке вот так остановилась, на оживленном. И все, и она не движется. А я тихонько проезжаю мимо, и я вижу, дедушка вылазит из машины, и у меня мысль в голове: сейчас будет толкать. Там по-другому никак, надо ее срочно выкатывать оттуда. Это там... И знаете, я так еду, и я вижу, он начинает ее толкать. Ну, я еду, и у меня опять мысль: ну это же как бы со всеми бывает, ну ничего страшного, разберется, это же как бы не авария. И тут же другая мысль: ему никто не поможет. Я думаю: да и что тут такого, я сам сколько раз оказывался в такой ситуации. Я уже проехал, и, знаете, вот что-то, разворачиваюсь. Я разворачиваюсь, подъезжаю, бросаю машину там, в общем, прижал ее к бордюру. Я прибегаю туда, а он там на перекрестке пыжится и ее толкает. Я подбежал к нему, и мы вдвоем ее вытолкали туда в сторону, там прижали. Я говорю: что случилось? Он, в общем, мне вкратце рассказывает всю эту историю, там что-то с автомобилем. И тут же он мне говорит: это, говорит, ладно. А он такой, знаете, взрослый человек, запыханный, говорит: это, говорит, ладно, у меня мать дома, говорит, 92 года, и у нее состояние, в общем, за ней следить надо. И вот это, говорит, короче, что делать? Я стою на него, смотрю, я говорю:
давай, бросай, закрывай машину, поехали, я тебя отвезу домой, будешь за ней смотреть. С машиной потом решишь. Железо-то что оно? Что ему будет? И я отвез его домой, я там чуть-чуть о Боге, там, знаете, где-то там даже успел сказать. Привез его, благословляю, говорю, пусть Бог хранит и вас, и мать, то есть и терпение даст, знаете. И он такой искренний, такой благодарный. И я вот думаю, слушайте, ну что это? Ну, мне нужно было, что ли, 2 теологические школы закончить, что ли, чтобы так жить. А, дорогие? Это просто жизнь. Это просто жизнь, где ты просто отодвигаешь свои дела и просто участвуешь в жизни других людей. Тем самым ты говоришь о том, что это все Господь. Потому что если бы не Господь, поможет ему кто-нибудь, не поможет ему кто-нибудь. У меня же время, надо ехать. Надо ехать. Поэтому, дорогие, Бог больше может двигаться через твою жизнь, даже больше, чем ты можешь себе представить. Аминь. Давайте встанем. Давайте встанем. Пусть, дорогие, пусть в наших сердцах будет золотое правило Иисуса. Не золотое правило «не делай», а золотое правило Иисуса «поступай». Поступай. Пришел в церковь, увидел брата, сестру, почувствовал что-то в своем сердце. Поступи. Да? А вдруг наврежу? Не навредишь. Бог плохого не скажет. Поэтому поступай, делай доброе, делай доброе. Аллилуйя, Иисус. Я хочу помолиться, дорогие. Хочу помолиться. И знаете, хочу помолиться словами апостола Павла. Если то, что может повлиять на нас в положительном качестве, то есть жить так, и Иисус говорит, что это любовь к Богу и любовь к ближнему, я хочу помолиться словами апостола Павла. Ефесянам 3 глава, 16 стиха. В Писании он говорит, и я молюсь, «Да даст вам Господь по богатству славе Своей крепко утвердиться Духом Его во внутреннем человеке, верою вселиться Христу в сердца ваши, чтобы вы, укорененные и утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина и высота, и уразуметь превосходящую разумение любовь Христову, дабы вам исполниться всею полнотою Божию». Всею полнотою – это усовершиться в Господе, быть еще лучше, еще совершеннее. Поэтому, Господь Иисус, научи нас, Боже, давать место Духу Святому в своей жизни, Господь. Боже, отодвигая, Господь, какие-то дела свои, какую-то, Боже, суету, Боже, какой-то бег, Господи, замедлить ради Тебя, чтобы Ты мог проявиться, Боже, в наших жизнях, Господь. Во имя Иисуса Христа. Помоги нам проявлять любовь, не сдерживать ее, Господь. Боже, я молю Тебя, научи различать нас, Боже, то, что нам препятствует, Господь. Это наше «я», Боже, с суетой, Боже, Отец. Либо это лукавый, Господь. Чтобы мы, Боже, жили на территории исполнения Слова Твоего. Активная, Боже, чтобы в нашей жизни была добродетель, Боже. И я молю Тебя, научи нас замечать, Господь, где поступить так, как мы бы хотели, чтобы с нами поступили, Боже. Пусть это станет для нас очевидным, Боже, во имя Иисуса Христа. Я прошу, благослови Твою церковь, Господь, дабы в нашей жизни сформировались здоровые, Боже, Отец, и правильные, Господь, привычки, Боже. Поэтому пусть Твое золотое правило, Господи, оно послужит во славу Твою, Боже. Аллилуйя. И может кто-то однажды скажет: слава Богу за этого человека. Аминь. Аминь. Давайте воздадим Господу всю славу. Мы надеемся, что это слово вдохновило вас. Узнать больше информации вы можете на сайте churchjst.com.